Привет! Сегодня мы вместе с вами сделаем первые шаги на международной площадке Upwork. Мы вместе создадим аккаунт, заполним его и отправим на подтверждение. Если вы давно уже планируете зарегистрироваться на Upwork, но постоянно откладываете, считайте, что видео это вам попалось не случайно. Это знак. И это самое подходящее время, чтобы перестать откладывать и зарегистрироваться прямо сейчас. Давайте не будем терять время и сразу приступим к делу. Итак, заходим в любую поисковую систему и набираем слово Upwork. Первая строка, которая появилась на экране upwork.com, это как раз то, что нам нужно. Кликаем на ссылочку и переходим на сайт. Молодой человек, что вы видите с правой стороны на экране, здесь не просто так. Это не представитель компании Upwork и не какая-то случайная модель для фотографий. Это реальный фрилансер. В данном случае сегодня мы попали на Майка, топ-рейтед маркетолог, как подписано ниже. И уже завтра здесь будет красоваться кто-то другой. То есть это своего рода доска почета Upwork. Они приглашают к себе отличившихся фрилансеров и публикуют их здесь, на заглавной страничке. Ну, круто же! Поэтому, если вы тоже будете хорошо трудиться на Upwork, как знать, может совсем скоро и вы окажетесь здесь, на главной страничке. Давайте ознакомимся немножко с сайтом Upwork. Мы видим логотипы известных компаний, которые доверяют Upwork. И как сам Upwork здесь заявляет, им доверяет более 5 миллионов компаний. Раздел «Как это работает» и «Планы» они для работодателей, не для фрилансеров. Но для общего ознакомления вы тоже обязательно почитайте эту информацию. На что хочу обратить ваше внимание, так это на вот этот раздел, где вы можете увидеть категории и субкатегории профессий, которые уже активно развиваются на Upwork. Смотрите, как их тут много. Это и веб, мобильная разработка, IT и network, Data Science и анализ, инженеринг, дизайн, письмо, переводы, юристы, админ-помощники, обслуживание клиентов, продажи и маркетинг, бухучет и консалтинг. Очень длинный список. Вы нашли в этом списке свою профессию? Предлагаю провести небольшой соцопрос в комментариях. Пишите внизу под видео, к какой категории относитесь именно вы. Итак, чтобы создать свой профиль, поднимаемся наверх и нажимаем Sign Up. Вводим адрес электронной почты, нажимаем Continue with Email. Далее Upwork нас просит подтвердить, если мы хотим использовать рабочую почту вместо личной, но мы пропускаем этот шаг и подтверждаем. Следующее поле указываем имя и фамилию. Здесь очень важно отметить, что все данные, которые вы вносите о себе на Upwork, должны быть действительными. То есть ваше настоящее имя, фамилия, ни в коем случае не псевдоним, и все остальные данные, которые мы будем сегодня заполнять, должны быть правдивыми. Это вам нужно будет для того, чтобы в дальнейшем пройти верификацию на Upwork. В какой-то момент времени они запросят ваше подтверждение личности, и вам необходимо будет предъявить паспорт. Соответственно, если вы зарегистрируетесь под фейковым именем, у вас возникнут проблемы. В качестве примера я вношу свое имя, а вместо фамилии пишу фриланс. Я это могу сделать сейчас только в рамках этого видеоурока. И сразу после его завершения я удаляю этот аккаунт и нигде не буду его использовать. А вы, пожалуйста, обязательно пишите ваше настоящее имя и фамилию. В следующей строке придумываем пароль. Выбираем, что мы хотим создать профиль фрилансера, а не работодателя. Далее username. Это ваше уникальное название на сайте, и с его помощью вы будете логиниться на нем. Вы видите, что в всплывающем списке Upwork уже придумал для вас 3 опции. Выбирайте любой вариант или же придумывайте свой. Соглашаемся с правилами Upwork и нажимаем Create My Account – создать аккаунт. После этого нам нужно подтвердить электронный адрес. Переходим на почту, находим письмо от Upwork и нажимаем Verify Email. Нас обратно перебрасывает на сайт Upwork, где они благодарят за интерес к платформе. Жмем Continue.
Здесь Upwork нас просит заполнить только что созданный профиль, и фраза, перевожу дословно: чтобы обеспечить высокое качество обслуживания всех клиентов, допуск на Upwork является весьма конкурентным. Это значит, что просто так вас сюда никто не впустит. И для того, чтобы попасть в сообщество Upwork, вам необходимо их убедить в том, что вы действительно ценный профессионал своего дела. Для этого мы сейчас заполним профиль, отправим им на проверку, и в течение 24 часов должен прийти ответ, принят ли ваш профиль или же отклонен. Так вот, чтобы ваш профиль был принят, вся информация должна быть достоверной, максимально полной и подчеркивать ваши преимущества как профессионала. Итак, приступаем к первому разделу – компетенция. Так как я сама предоставляю услуги бухгалтерского учета на Upwork, в качестве примера выберем именно эту сферу деятельности. Проставляем галочки напротив тех категорий, которые больше всего нам подходят. И еще более детализированная информация – это ваши навыки, которыми вы владеете. Своего рода ключевые слова к вашей деятельности. Я выбираю bookkeeping, accounting, также я владею Xero, Excel, QuickBooks. Чем больше релевантных навыков вы укажете, тем ваши шансы пройти проверку выше. Но максимальное количество – это 10 скиллов в этом поле. Следующий раздел – уровень компетенции. Начальный, средний или профи. Если вы совсем новичок в вашей нише, выбирайте entry level. А если вы уже опытный профессионал, то выбирайте средний или профи. Ну а если вы сомневаетесь, просто выбирайте серединку. Далее раздел образования. Укажите все колледжи, институты в обязательном порядке, а также дополнительные курсы и тренинги, что вы проходили, релевантные в вашей нише, которую вы планируете занять на Upwork. Раздел «Трудовая деятельность» – это ваш шанс продемонстрировать, что вы не новичок в своем деле, и подтвердить выбранный ранее уровень компетенции. Можно указать все места работы или только те, которые непосредственно относятся к выбранному вами виду услуг. Но если вы действительно начинающий профессионал, то можете вспомнить, к примеру, где вы проходили практику в университете, или, может, вы когда-то выполняли работы на волонтерской основе. То есть постарайтесь не оставлять этот раздел незаполненным. Следующий раздел посвящен языкам. Первый вопрос – это ваш уровень знания английского языка. И второй вопрос – какими еще языками, помимо английского, вы владеете? Полагаю, как минимум русским, если вы смотрите это видео. Не пишите, что вы fluent на английском, если вы таковым на самом деле не являетесь. При первом же собеседовании все всем будет понятно. Пишите как есть. Далее раздел «Часовая ставка». Определитесь, по какой ставке вы хотите начинать работать. Здесь вы также можете увидеть, Upwork вам показывает, какая будет их комиссия и сколько в итоге получите за ее вычетом вы. Можете почитать подробнее, нажав на эту зеленую ссылочку. Итак, с первых $500 Upwork снимает 20% комиссии. Диапазон с 500 до 10 тысяч подпадает под 10% комиссию. И все, что свыше 10 тысяч, будет идти по 5%. Эта шкала применяется к каждому вашему новому клиенту. То есть ваш каждый новый клиент будет начинаться с 20% комиссии, и в зависимости от общей суммы контракта процент комиссии будет меняться. Раздел «Название и описание профессий». Для нашего с вами примера я пишу Accounting and Bookkeeping в качестве title. А в описании это уже идет своего рода эссе, к которому я рекомендую подойти очень серьезно и тщательно к нему подготовиться. Если вы пока понятия не имеете, о чем там нужно писать, то вот вам лайфхак. Вдохновитесь описаниями тех, кто уже имеет страничку на Upwork, желательно успешную и из вашей же ниши. Пусть их профили будут для вас отправной точкой для написания своего уникального описания опыта и навыков. Помните, что этот раздел, как и многие остальные, вы будете еще менять и не раз.
Но сейчас важно основательно подойти к этому моменту, чтобы система Upwork открыла вам свои двери и впустила именно вас в свое сообщество. Также именно на этот раздел в будущем больше всего внимания будут обращать и ваши потенциальные клиенты. Поэтому пишите, чем краше, тем лучше. Постарайтесь подчеркнуть ваши сильные стороны, навыки, опыт, указать ваши преимущества перед другими. Ваша задача здесь проявить уникальность и привлечь внимание клиента, чтобы ему захотелось вас пригласить на собеседование. Раздел этот достаточно большой, 5000 символов сюда уместится. Поэтому уделите ему достаточное количество времени и внимания и выложите здесь по максимуму. Но сейчас в качестве примера я напишу всего пару предложений, чтобы нам с вами сэкономить время. Еще один не менее важный раздел – это ваша фотография. Ни в коем случае не пренебрегайте ею. Как говорит сам Upwork, фрилансеры с дружелюбным выражением лица и профессиональной фотографией имеют в 5 раз больше шансов на получение проектов, чем фрилансеры без фотографий или всевозможных картинок вместо фотографий. Нам осталось заполнить еще совсем немножечко. Это адрес и номер телефона. Ничего нового здесь я не скажу, только повторюсь. Укажите ваш нынешний настоящий адрес и действующий номер телефона. Это все вам еще пригодится в будущем. И вот и все. Нажимаем Preview Profile. И что мы видим? Upwork нам делает комплимент. Говорит: неплохо смотришься, Люда. Шутники. Еще раз пересмотрите свой профиль, и если вам хочется что-то добавить, убавить, изменить, здесь вы еще можете это сделать, нажав на зеленый карандашик в нужном разделе. После того, как вы все перепроверили и вас все устраивает, жмем на зеленую кнопочку Submit Profile, и ваш профиль отправляется на проверку к Upwork. У них есть 24 часа на то, чтобы дать вам ответ, принимают ли они вас к себе на платформу или же нет. О том, что же делать, если вас вдруг не приняли на Upwork, мы поговорим уже в следующих выпусках. А пока убедитесь, что вы подписаны на этот канал, а также мой Instagram, и будьте активны в комментариях. Как всегда, призываю вас дружно залайкать это видео, чтобы алгоритмы YouTube порекомендовали его как можно большему количеству людей. Спасибо большое за просмотр и до новых скорых встреч!